Он даже название моторов, вот, Разные. Амер, вот это, Амер. У них одинаковые моторы, даже значки вот моторов такие же. Просто этот мотор немножко, как сказать, меньше дает, получается, оборотов на щетку, Больше работает. но он тяговитый должен быть. Этот мотор у нас 10-го года аж мотор, а этот мотор у нас 23-го года. Вот.